Всем привет! Вы на канале Белая Волчиха. И со мной сегодня моя собака Кира. Вот она. Но и сегодня я проснулась, и мне попался вот такой золотой шар. Большой. Я уже посмотрела, что там. Но я хочу посмотреть, хочу снять видео, чтобы увидели вы. Я туда ничего не ложила. Там было все само, я правду говорю. Какая-то фигня полетела. Покажу, что стригун. Так, первое, что у меня есть, это вот это. Хэтчимус. Я правда вам говорю. Вот правду говорю, я уже тут потерла. Сейчас мы его откроем. Так. Сейчас будет маленькая пауза. Вот что тут зеленый песок. Не как в оригинале. Просто мягкий пластилин и все. Такой. Так, берем его пока в сторону. И тут у меня много бутылочек. Первая. Такая желтая крышечка и сама она голубенькая. Хорошо прокрашена. Так. Есть вот такая розовая. Будь здорова. Есть такая розовая бутылочка. Такая вот. Тут типа кофе. Да, Кира, ты куда? Кира еще хочешь. Так. Есть такая вот голубая крышечка и она моет будет с соской. И сейчас открою. Так. Или вот таким розовым стаканчиком. Там ничего нет. Крутая соска, мне понравилась. Может для взрослых стаканчик быть, а для маленьких может быть соска сейчас. Вот. Сейчас ее будет. Так, пока у меня 3 соски тут. Так. Берем следующую соску. Так, а ее тут нет. Открываем маленький золотой шарчик. Для кукол, как вот этот вот золотой шар. Сейчас его открою. Так, подождите. Так, крышку убрала. Так, а тут еще 2. Одна есть такая красная. Тоже кофе типа есть. С белой крышечкой. Я люблю красный цвет. Кто не знает, что я люблю красный цвет, ставьте пальчик вверх. Так. Она тут плохо прокрашена с желтым цветом, а сама она белая. Не минус. Так, убираем. И вот, как у куклы, такой большой шар. У меня всего телефон, ну ладно. Так, сейчас его откроем. Так, вот, тут собачка. Коллекцию я уже вытаскивала. Так, вот она. Она не шарнирная, это значит не оригинал, подделка. Так, берем его сюда. Еще одна сосочка, только зеленая крышка и сама она голубая. Сейчас есть желтая такая вот у меня.
Две почти одинаковые, только у них крышки разные. Вот. Так. Вот такой бант. Ой. Красивый, роза-белый. И очки, наверное, для собаки. Сейчас я ей дену. Вот. Я думаю, собаке она не идет. Я дам какую-нибудь куклу. Так, вот берем. Ну, на этом все. Всем пока. Подписывайтесь на канал. Жмите пальчик вверх и нажимайте на колокольчик, чтобы увидеть новые ролики. А с вами была Белая Волчиха. Пока!